Баб, подержи, я тоже должна помолиться, может. Давай, солнышко, бабушке. Молись, бабушке. Красиво она, да? Это как часовничка. А ручки? Нету ручки, да, зайка? Нет. У нас нет с тобой ручки? Давай еще придем, когда ручка будет запишем. Вот святая Варвара, наша мученица. В Свято-Николаевском храме находится икона великомученицы Варвары, частица ее святых мощей. Слава тебе, Господи. Архангел Михаил. Матерь Божия. Матерь Божия наша, красавица наша. Господи, прости нас, грешников. Святой Николай Угодник. Эта церковь называется в честь святого Николая Угодника. Как она называется? Ну, в честь Николая Угодника. Идем, дочечка. Тут нельзя. Потом возьмем ручку, напишем записочки. Бабушка писала сегодня литургию. Все, заказали. Все, уже служба закончилась. Красота какая. Ну, все равно, даже тускло, а все равно красиво в нашей церкви, правда? Сонечка, давай, солнышко. Господи, прости нас, Господи, грешник. Бабушкина девочка. Девочка ходит с бабушкой, сюда молится. Вот. Идем туда и пройдем. Я хочу тут ангела-хранителя нашего. Камушки. Сонечка один камушек отсюда взяла. Грех наш, да, Сонечка? Но он ее талисман, он ее всегда оберегает. Не знаю, что это за камушки такие красивые. Не знаю, что очень красиво. Покажи ближе сюда. Такой, ой, Сонечка один взяла, больше не бери. Всегда носи его. Видите, цветы ушли, поставили. Вот. Ёжик. Какая красота. Здесь его не было. Зайчик, да? Ой, какая красота. Это орешку опять посадили. Видишь, Сонечка? Где? А вот это, лесные орешки. Я забыла. Я помолись ангелу-хранителю. Потом бабушка. Поцелуй ручку ему. Попроси у него здоровечка. Ты же знаешь, что делать, зайчик. Ангел-хранитель нас спаси, сохрани, помилуй нас. Прости нас, грешник. Пошли, солнышко. Видишь, орешки не собрали. Вот так на деревья. Они, наверное, нехорошие, солнышко. Лесной орешек. Видишь, они нехорошие, зайчик. Гнилые. Вот, а там крестики, наверное, там кто-то умер, похоронили. Там вот, видишь, в углу крестик. Вон в углу под заборчиком. А, да. Наверное, тут кто-то церковный похорон. Да? Аисты. Красота. О, Боже. Как приходишь сюда, прямо жить хочется. Колокол был, Сонечка, ты что? Слезы у бабушки текут. Глаза у меня воспаленные. Аллергия на них. А? Здесь беседочка. Люди, когда устают, ножки у них, они сидят, отдыхают. А тут маленькая церковка, которая свечки тоже продают. Иконочки, когда в церкви очень большая очередь. Ну, я же говорю, там иконки продают, свечечки продают. Вот. Красиво, очень красиво. Батюшка наш хороший, старенький, такой умный, хороший. Зеленый у нас еще. Какая красота. Что? Мусорка. А вон там. Посмотри, кто-то кидает бумажки. Все-таки есть люди невоспитанные. Батюшка всегда отдыхает. Или как домик его, или что, я не знаю. Служба закончилась. Уже все там уже ребенка начали крестить. Наш водопад. Водопад Петра и Павла. Ну, уже, видишь, пасмурно. Иди поцелуй крестик Иисуса Христа, потом бабушка.
Москву послать. Она же тоже сюда приезжала. На, Сонечка, я тоже покажу. Вот здесь видишь, как у нас Чернобыль. Это голова. Чернобыль. Вот Почаевский. И скит, Спасов скит. Видите, как Чернобыль. Вот. Потом Кулевча. Вот Кулевчик. А потом Старый Почаевский, Спасовский. Как крестом все сделано. Да? Ну что, пошли, солнышки. Все, уже все разошлись. Красивенько у нас. Петра и Павла. Воскресной школы нету. Писали Сонечку. А что тут? А здесь тоже воскресная школа? Не, здесь батюшка, наверное, с матушкой отдыхают. Петр. А здесь была воскресная школа. Ну, что-то закрыли. Сонечка так хочет ходить в воскресную школу. Вот и все. Вышли мы из церкви. Сонечка, помолись. А у нас в Южноукраинске была... В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Спаси, Господи, сохрани, помилуй, прости нас грешников. Слава Тебе, Господи, во веки любовь, слава. Пошли, солнышко, домой. А, Потому вот. что мне в Южноукраинске тоже хотела написать воскресную школу. Ну да, а мы не успели, мы уехали тогда и Она все. была в Мне Купале. вот эта афиша не нравится. Туалет. Прямо смотришь с улицы и попадаешь на туалет. Афиша. Это, надо было бы ее на ту сторону переклеить. Это мое мнение. Да, смотри, как идешь в церковь, это туалет. Вон там сбоку туалет. Указатель. Указатель. Да, все-таки сегодня такой ветер, холодный, мы как вышли с нашего нового, нас не унесло ветром, такой сильный ветер, а здесь уже затишье немножечко, красивенько, чистенько, красивенько. Черепчик. Продает копченую колбасу домашнюю. Сейчас после я не хочу. Что же, базар? А смотрите, цветочки все-таки так красиво еще. Цвет. Это у нас базарная уличка. Мы не можем ее снимать, когда Идем на качели. базар, нас ругают. А магазины как начали строиться, эти в ряд прям. Мясной, и одежда, и овощи, и фрукты. Сонечке обещала, что на качели покатается. И за фруктами. А потом уже покатайся, нагуляйся. А потом пойдем купим овощи, фрукты, пойдем домой. В Белгороде есть огромная площадка детская. Да. В Белгороде. Мы поедем после 20-го в Белгород. Красивенько так все, да? Магазинчики наши красивые. Сонечка, помаши. Помаши, птичкой. Бабушкина девочка. Андрюшке пошлем, да? Тоже. Андрюшка и так нас. Бабушке что-то голова сегодня болит. Печку накочегарили сегодня. Елочки зелененькие и красивые, да? Кафе. Платан. Как? Платан? Или Гэтман, или Платан? Бабушка слепая, ничего не видит. Видите, какой вид руганище у нас. А ветер теплый, тепленький. Так тепло на улице. Вы знаете, как поздняя осень. Так, или начало осени, типа. Сосны, ели у нас тоже. Красота прям. Вот там памятник Кирилла Мефодия. Ну, на какие ты качели хочешь? Мы успеем еще эти качели снять. Туда мы не успеем. И наши лица засняли.
Что значит? Это Вика. Шишечки. То мы, наверное, скажем, что выписать нас. Ну, идем туда. Что там ей делать, если школьный день нет? Всё, завтра же в школу Сонечка наша идет. Выздоровела уже, все. Маму бабушка тоже вчера, как взялась за нее. Она шкодная, она ж не может спокойно, чтобы полежать 3 дня отлежать. Ей надо везде лазить. Ее гайморит еще. Гайморит, сильно голова, говорит, болела. Но я ей такой рецепт дала, но никому не скажу. Никому не скажу, бо этот рецепт мне неудобно говорить. Нет, может скажу, может людей денег. Я всю жизнь ее лечила мочой, уротерапией. Вот она пописала, она взяла шприц. Мама, мне прям дышать легко стало, так хорошо. Я всегда этой лечу себя. Сейчас все идут, лекарства дорогие берут. А я в шприц. И без иголки, конечно. Она наклонилась, шух туда, выдула, все. И перестал гайморит, и нос перестал течь. Все. Ну, бежи на свои качельки, что мы не успеем снять. Девочки, наши Сонечкино воскресное путешествие. Любит на качелях, скучает за городом маленько. Ну что, доченька, бабушка тебе обещает. Все равно мы будем в городе жить. Иди, солнышко, иди катайся. А я иду за тобой, снимаю тебя. Посмотрим, как ты катаешься. Там болото надо было обойти. Вот пришла, иду, говорю, по дороге. У нас болото такое, нельзя выйти. А там грязь, ты видишь, иди вон туда, где асфальт. Тебе всегда тянет, куда не надо. Чудо мое в перьях. Мама ей такие ботинки купила, колхозные. Только, конечно, для нашей улицы. 900 рублей, 500 гривен дала. За что? Сонечка, может, уже не снимают? У нас 50% было, зайчик. Ну, поставь на стоп. Да не, ну посмотри, есть еще там съемка. Может, мы даром идем? 26 минут. Еще есть? 26 минут? Я не знаю, но там было написано. Ну давай 26. катайся. Бабушка сядет тоже на свою качель. Что-нибудь рассказать. Я вечером еще расскажу. Сейчас конфетки купим, пойдем чаек заварим. Если свет дадут. Света опять у нас нету. Ой, смотрите-ка, моя качелька. Видите? Я на ней всегда катаюсь. О. Сонька там, а бабушкин вес. И только эта качеля выдержит. Она широкая такая, как скамеечка. А на горке не будешь кататься, бо она грязная, Сонечка. Мокрая. Надо было нам салфетки взять, а мы не догадались, да? Тоже еще. Смотрите, как хорошо здесь. Даже домой неохота идти. Как сюда приходишь, жить хочешь. Как опять в свою деревню идем, в болотистую. Летом там хорошо, душа радуется. А Сонька пока не накатается, не наиграется, не пойдем домой. Да, солнышко? Ой, не радость. Ветер мешает кататься. Ветер. Боюсь, чтобы ты опять не простыла, Сонечка, ветром. Дело, бабушка, вроде бы тепло тебе. Красиво. А тети Вали магазин открытый или нет? А, Вали магазин закрытый. Вот так вот. Вали наш город. Ваш дом, аптека. Кто приехал. Сонечка, ну все, будем до свидания. Конца бабушка уже не может что снимать. Люди уже 100 раз это видели. Ладно, нажимай на красный. Я не знаю, куда нажимать, солнышко. На, останавливайся. Бабина умница. Баба не вникает в эту чепуху. Давай. Заморачиваться. Раз. Пока-пока.